Сегодня 25 августа. У нас вот уже начинается такой осенний прохладный период. И вот что случилось у нас за оградой. Вот здесь вот во дворе был сильный ураган. И оторвало вот такую ветку. Теперь нужно будет обрезать все. В общем, огромная такая ветка. Вот скоро мы все тут сбросились, соседи. Скоро придут tree surgeons. Это такие хирурги по деревьям, если дословно перевести. Будут обрезать все деревья. Здесь все это будет обрезаться. Такой вот был сильный ветер с ливнем. 7 часов утра. У нас сегодня небо такое ясное. Хотя, в принципе, по-моему, на вечер дождик передают. Может, тучи набегут. У нас быстро набегают. Вот птицы поют. Нравится им погода. А я вот тут смотрю. Вот эту штучку обрезать или не обрезать. Чуть-чуть вот так подрезать, чтобы она ровненько была. Сейчас посмотрим. Надо секатеес вытащить. Тоже вот листья надо все эти пылесосить. Вот. Так она, в принципе, неплохо смотрится, но она вот в эту врастает. Я просто не хочу, чтобы она зимой была как бы ободранная. Но нет, если вот половину срежу, все равно там будут кустики еще. Вот это вот цветы, они уже отцвели. Вот даже семена есть. Вот как за лето выросла еще туйка, книжка. Вообще супер. Подросла, распушилась как-то она так. Она прям была плотненькая. Сейчас прям такая пушистенькая. 2-3 раза выросла. И вот эта елочка, она тоже пока в горшке. Тоже распушилась. Вот пироканту вот стриг показывал вам. Когда вот месяц или полтора назад, вот видите уже сколько она выросла, на 50 сантиметров. Вот этот вот желтый сорт, он очень быстро растет. Тут два их сорта. Вот один уже начал спеть, а второй зеленый. Вот они просто тут смешанные. Но вот он очень быстро растет. Вот этот красный сорт, он не так быстро растет. Он уже достиг своего верха. И как бы здесь просто в этом году его плохо подровняли, когда поднимали. Вот. Ну вот эту вот тоже я подвязывал, показывал вам елочку. Лиственницу. Ну вот ничего, она так уже выровнялась. Она прям сама выровнялась. Я, честно говоря, думал, еще надо будет ее раз подвязывать. Еще ее утягивать. Она как-то клонилась. Но нет, она вот сама по себе уже выровнялась. Отлично. И держится. Главное, чтобы ствол года... Ну, не знаю, сколько этой веревки хватит. Там нет, там, в принципе, такая плотная веревка. На года 3 ее хватит, той веревки. И вот если... как бы за 3 года ствол уже будет достаточно плотный и сам по себе будет держаться. Вот. Ну и груши. Вот, кстати, я эти семена какие у магнолии, черный тюльпан. Вот. Это уже вот цветы, почки. На следующий год сверху. Она, кстати, этим летом цвела тоже в августе. И груши. Груши вот падают, я заметил. Груши нужно все собрать. Все собрать. Вот эту ветку привязать, она упала под тяжестью. Может быть, какие-то обрезать ветки, они вон уже до крыши там. Вот, и на них напала к осени вот такая какая-то тля не тля. Но листья чернеют. Вот это вот другая тля, да? Ну, в принципе, это все на листьях. Это на фрукты никак не отражается.
Вот, листья сухие, но вот не все начали чернеть. Ну, зеленых еще много, в принципе, уже осень. Так что на грушу к осени часто нападает что-то, но на фрукты это никак не влияет. Да, атакуют чисто листья. Здесь еще вот такая вот есть штука, сосенка. Тоже она распушилась, а вся прям так. Она серебристо-зеленая, у нее иголочки такие наполовину серебристые, наполовину зеленые. Интересные. Это такая сосенка типа карликовая. Вот. Ну и, конечно, вот эта сосенка, она тоже распушилась, а у меня такая вот пушистая. Так, вот сейчас я взял секатор и посмотрим, что я смогу обрезать около этой сосенки. Если вы помните, я тоже ее макушку срезал весной или зимой. И вот она как бы в этом году как бы уже больше вширь идет, как и задумано. Вот. Так, продолжаем съемку. И что мы имеем здесь по обрезке? Ой, на карачках надо стоять. Здесь, кстати, вот зелененькая есть, тоже лаймовая, зеленая веточка почему-то. Ну, не знаю я, откуда его начинать. Так неудобно одной рукой упираешься, держишь. Я вот так вот и начну просто ее стричь. Наверное, когда она немножко заходит на вот эту тую, не очень это я ее хочу, может даже еще подальше. Так, что-то телефончик у меня отключается, это значит уже карточка заполнилась у меня. Там, по-моему, 60 гигабайт для видео есть, а еще 60 гигабайт это вот разные программы занимают столько много места, приложения, фотографии какие-то, еще что-то. Куда это все уходит, непонятно. Так, так, конечно бы еще с той стороны посмотреть, с фронтальной, не столько сбоку. Что я там делаю? Ну, вверх вот так сильно обрезать не надо. В основном края разрослись. В основном разрослись края. Ну и хорошо, вот еще сентябрь, такой полутеплый месяц. Может, она даже какие-то побеги даст. Просто если вот я вот ту тую, которая в углу, вон там, не знаю, видно или нет, вон ту туечка там, я ее осенью пересаживал, и она там была сухая, я ее как бы обрезал. Да и вообще любую тую, если обрезаешь на зиму, она потом зимой-то не растет и стоит голая такая всю зиму. Поэтому всегда лучше обрезать весной все здесь в Англии, чтобы зимой все равно какая-то зелень была. Но я посмотрел, что вот у этой лайма, у этого, у него как бы, ну, достаточно глубоко зелень идет. Вот я ее сейчас обрезал, и она еще зеленая остается до сих пор. Вот здесь, по-моему, надо еще спереди глянуть. Вот. А у нас сейчас утро, так хорошо, 8 градусов, прохладненько. Как раз такими работами заниматься, не жарко. Сегодня у нас
30 августа. Вот уже сентябрь. Ой. День знаний. Будет сейчас день школы. Так. Это я выброшу. Так. Ну что там получилось? Нормально? Как-то он углубился и стал это пониже остальных растений. Хорошо, что я его ниже не обрезал. Вот. Ну хорошо, теперь он хотя бы не врастает в эту тую. А туя сама по себе такая круглая, я даже не подстригаю. Вот, хотя тоже вот ее можно подровнять. Сейчас это выброшу. Что там у нас? Не знаю, что показывает. Что-то показывает камера. Так. Она сама так вот растет. Ну и вот у нее здесь край немножко не круглый. Наверное, не надо обрезать, пока она сильно не выбивается. Не знаю даже. А то будет обрезанная такая сильно. По идее, надо короче его обрезать, чтобы он начинал пушиться. Он же еще прирост дает. Но я это весной, это если что, надо делать. Тоже вот эту брал. Маленькая была. Ну вот немножко подросла. В следующий раз, может, побольше будет. В следующем году будет синенькая такая шапка. И там шапка. Надеюсь, вырастет. Она вообще не растет в этом году. Что-то вообще не хочет расти. Весь год вот такая вот стоит, но и не умирает. Зеленая в углу там. Уже после сдохла что-то другое можно было посадить. Вроде как бы лучше становится. Болела. Теперь выздоравливает. Уж на следующий год пойдет. Вот эту тоже я обрезал в 2 раза. Урезал. Она вот такая стала более пышная. Ну, теперь ничего не буду, наверное, обрезать уже. Единственное, нужно все пропылесосить. Листву собрать. Так вот сколько груш. Хочу собрать хотя бы те, которые достаю. Облегчить эти ветки. Вот там тоже сколько мелких грушек всяких. Я не знаю, мне кажется, вот тоже здесь внизу, на нижних ярусах. Мне кажется, не знаю, они поспели или нет. Вот в саде там. Так. Сейчас часть соберу, а потом уже вторую часть в следующий раз. Завтра надо лестницу с гаража будет достать, чтобы те достать груши верхние. Кстати, где-то у нас был этот, как он называется, сачок. Вот видите, пчелы выедают наверху. Вот она уже верхняя сладкая, они выедают около ножки. И груша падает. Они никогда не едят вот здесь снизу и постепенно.
Они, сволочи, едят сверху, чтобы груша упала. Зачем? Они, видать, потом гнилую ее с пола хотят есть. Они потому что любят, вот тогда она уже такая коричневая, раскисшая. Поэтому, мне кажется, они так выедают сверху, чтобы она падала. Она около ножки загнивает, и ей же там незачем держаться. И после ос, да не пчелы, вернее, я сказал пчелы, это осы. И после ос она именно начинает гнить. Не высыхает, а гниет. То есть, что они такое в нее пускают, что она начинает гнить. Сейчас с утра ос нету, пока холодно. Так. Вот такие большие красивые груши. Вот. Вот они какие красивые. Вот они какие. А это вот как-то вертикально росла. Она значит зеленая, наверное. Упс. Здесь. Так. Что тут еще есть? Там тоже вот много мелкотни. И вон уже тоже осы начинают есть. Здесь ветки все повисли. Надо лестницу брать. Так, что внизу? Внизу обычно зеленые. Вот одно уже уронили. Кто-то уже ее жрет. Вторая. Мыши дикие. У нас тут мышки есть дикие. Полевки. Так, вот это вот молодые ветки. Я обычно срывал с них груши зеленые, чтоб не было, чтоб сами ветки укреплялись. Но, по-моему, одна есть груша. Вот она как раз эту ветку вниз тянет. Ее оборвать. Вот. Ветка эта вот так должна быть здесь закреплена. За эту веревочку должна утолщаться прямо. Вот так вот. Потому что там ветки, они были, здесь растения, они были в тени, они высохли, вот эти нижние две ветки. Но потом она новые пускает. Вот. Я как бы новые туда пустил. Так. Что-то тут вот есть, да, какие-то там есть груши где-то. Одна там упала, сгнила. А вот внизу прям там совсем есть. Прям как грибы ищу. Далеко тянулся, вот так ее вырвал. Ну ладно. Надо ее первую использовать. Так, ну вот это еще, в принципе, может висеть. Она еще дубовая. Вот эти две. А вот еще есть, прячется. Ну, тоже это маленькая. Пусть еще в сентябре позреет. Вот эти. Ну, тоже, если надолго оставлять их, начинают осы жрать. Осы сейчас голодные особо. Вот так вот. Ветка аж вся перегнулась. Ее с лестницы будет фиксировать. Ну вот,
столько насобирал. Еще, наверное, столько же будет, если не 2 раза. Да, потому что я вот здесь вообще ничего не обрывал. Внизу. Они здесь зеленые. Они здесь в самой тени. А нет, вот здесь вот есть большая. Ой, какая. Вот эту надо оборвать. Ну и вот эту тоже. А эти пусть повисят еще зелени. А вот еще тут есть одна. Так. Вот эту можно оборвать. Все, завтра те буду собирать. Вот такие пироги. Что тут получилось? Кустики эти. Я вот их мою, а потом еще можно со шкуркой есть. Но я люблю счищать, они тогда более сочные. Хотя, ну, бывает шкурка вот поврежденная на некоторых какая-то какими-то тоже букашками. Поэтому я вот ее счищаю. Вот эти большие груши, они самые сладкие. А если полежат чуть-чуть, не только если, не дай бог, перележат, но если в холодильнике лежат, они долго лежат. А если так, они могут перележать, и уже картошка такая не сладкая. Есть груши, наоборот, должны в такой сок превратиться в картошку, и тогда они самые сочные, сладкие. Вот у нас дома были некоторые сорта. Они деревянные, должны полежать, они отмекают. А эти нет, эти наоборот, когда полежат, они становятся такими несладкими, невкусными. Вот. Огурцы такие. Грушек. А это взял персики, они сейчас по уценке. Тоже вкусные, недорогие. Тоже они чуть-чуть 2-3 дня полежат. И это становятся такими сочными, вкусными. Надо открыть. Так вот. Чтобы они лежали. А твердые мягкими станут. Уберу.